Так, всем привет! Сегодня 12 октября. Показываю, как живут мои кролики. Вот у нас белка. Сегодня будет подробный ролик на канале, где они живут, как они живут. А сейчас просто сделаем видео отчет, что у кроликов все хорошо. Так, вот муха наша. Молодец. И кролики. Они сидят по-разному. Мы их не отделяли. Они сами отделились и сидят вот так. 3 там, 3 там. Вот. Подробный ролик вы увидите на канале.